Иногда маленькие дети видят то, что взрослым непонятно. Иногда именно это спасает жизни. Оставайтесь с нами до конца этой истории, она не оставит вас равнодушными. Церковь Святого Михаила погрузилась в траур. Тяжелые колокола звонили в такт приглушенным рыданием. Клара стояла у гроба мужа, держала на руках двухлетнюю Люси и старалась не разрыдаться. Но ребенок отчаянно вырывался. Ее маленькие пальчики дрожали, указывая на гроб. «Папа! Папа!» Клара наклонилась, пытаясь ее успокоить, но Люси всхлипывала все сильнее и не отводила взгляда от гроба, будто чувствовала что-то, чего взрослые не могли. Жители деревни, собравшиеся на похороны Сэмюэля, шептались. Мужчина был здоров и крепок. Кто-то верил в несчастный случай, другие — в злой рок. Старушка мадам Роуз подошла ближе с сочувствием на лице. «Дорогая, ты уверена, что с Люси все в порядке?» Клара хотела ответить, но внезапный крик дочери пронзил церковь. «Папа там! Он зовет меня! Он в ловушке!» В церкви повисла гнетущая тишина. Люди переминались с ноги на ногу, кто-то поспешно перекрестился. Ребенок смотрел в темный угол за гробом. Двери скрипнули. Вошел высокий мужчина с суровым лицом. Генри, двоюродный брат Сэмюэля. Его появление будто усилило холод в церкви. Он подошел к Кларе, неестественно улыбаясь. «Ты, должно быть, измотана. Мы все убиты горем». Он взглянул на Люси и, сделанной мягкостью, произнес: «Девочка слишком мала, чтобы говорить подобные вещи. Это пугает людей». «Она просто скорбит», — тихо сказала Клара, но насторожилась. Генри, не теряя времени, заговорил о доме. «Сэмюэль оставил долги. Возможно, тебе стоит подумать о продаже». Эти слова прозвучали как пощечина. Клара застыла. Еще не похоронили, а он уже о наследстве. В этот момент Люси снова подняла палец на гроб. «Папа в ловушке!» Люди начали пятиться, кто-то шептал. «Ребенок такое не выдумает». Генри нахмурился. Его кулаки сжались. Он усмехнулся, но на лице Клара заметила дрожь. Сквозняк сдул в пламя свечи. Церковь замерла. Люди начали избегать Клару и ее дочь, словно они приносили с собой тревожную тайну. Клара почувствовала, как страх пронизает позвоночник. Люси цеплялась за ее платье, дрожа. «Папа здесь, мама! Ему страшно!» — прошептала малышка. Клара обернулась к гробу. Все выглядело обычным. Цельный дуб, надежно закрытая крышка. Но внутри нарастало чувство, что что-то ужасное сокрыто. Мадам Роуз приблизилась и прошептала: «Бывает, люди впадают в кому. Один мужчина так и умер. Вернее, его похоронили живьем. Потом семье начали сниться кошмары». «Вы думаете...» Клара не смогла закончить. И тогда Люси снова прошептала, глядя на гроб: «Папа зовет меня!» Клара отшатнулась. Она не хотела верить. Но теперь... Ветер завывал за витражами, свечи дрожали. Воздух церкви Святого Михаила стал тяжелым и вязким. И вдруг вновь скрип дверей. На этот раз появился Мэтью, близкий друг Сэмюэля. Он спешил, его лицо было напряжено. «Клара, я только что узнал. Есть кое-что, что ты должна знать». «Что?» «Перед смертью Сэмюэль сказал мне, что Генри давит на него, хочет купить дом. Сэмюэль отказывался, и через день случился несчастный случай». Клара побледнела. Генри. Его странное поведение. Эти поспешные разговоры о продаже, его реакция на слова Люси. И в этот момент очередной пронзительный крик. «Мама! Папа плачет!» Церковь замерла. Несколько человек испуганно переглянулись. Мадам Роуз снова перекрестилась.
Лицо ее стало мертвенно-бледным. «Мы должны открыть гроб», — прошептала Маргарита. «Если ребенок прав...» Генри вмешался. «Никто не будет ничего открывать! Это глупость!» Но Люси снова указала на гроб. И тут тук. Четкий глухой стук. Все замерли. Никто не двигался. Тук. Тук. На этот раз его слышали все. «Это не ветер», — прошептала одна из женщин. «Это он стучит?» Генри рявкнул. «Не слушайте этого ребенка! Не поддавайтесь панике! Никто не тронет гроб!» Но его голос дрожал. И в глазах мелькнуло что-то, страх. Джеймс, старый друг семьи, выступил вперед. «Если ты ничего не скрываешь, Генри, тогда тебе нечего бояться. Давайте откроем гроб». Генри вспыхнул. «Нет, это не уважение к мертвому. Это безумие». Люди начали роптать. Клара повернулась к Генри. «Тогда объясни, что это за звуки». «Это дерево от сырости!» — выкрикнул он, но никто ему не верил. Мэтью шагнул вперед. «Если Сэмюэль действительно умер, мы это увидим. Но если нет...» Люди начали медленно приближаться к гробу. Генри побледнел, сжал кулаки, пот стекал по его вискам. Люси плакала, ее ручки цеплялись за Клару. Клара тянулась к крышке, и в этот момент Генри ударил ее по лицу. Все ахнули. Мэтью с яростью бросился на него, сбил его с ног. «Ты спятил?» — зарычал он, прижимая Генри к полу. Но Клара уже не слушала. Ее руки были на крышке. Тук! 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 Стук становился все громче. Люси рыдала, сжимая руку матери. «Мама, открой! Папе страшно!» Клара уже собиралась поднять крышку, и вдруг... «Стой!» Голос прогремел у входа. Отец Мануэль, священник, вошел в церковь. Все обернулись. «Что вы делаете?» «Там стук. Мы боимся, что он жив», — сказал Мэтью. Отец Мануэль подошел к гробу, положил руку на крышку. «Ты уверена?» — спросил он Клару. Она посмотрела на Люси. Та дрожала. «Я не уверена, но я не могу его похоронить, сомневаясь». Священник кивнул. «Тогда откроем». Но в этот момент снова распахнулись двери. «Стойте!» Задыхаясь, вбежал мужчина в лабораторном халате. «Я судебно-медицинский эксперт. Я проверил документы. Это ошибка». «Какая ошибка?» — выдохнула Клара. «Свидетельство смерти подписано неизвестным врачом. В больнице никто не подтверждал смерть Сэмюэля. Возможно, он никогда не был мертв». Церковь взорвалась криками. Кто-то закричал. Клара рухнула на колени, обнимая Люси. «Я же тебе говорила, мама!» — всхлипывала девочка. Генри завыл, как загнанное животное, и в тот же миг двери церкви с грохотом захлопнулись. Свет погас, свечи замерцали. Люди закричали, кто-то побежал к выходу, кто-то попытался набрать сигнал, но телефоны не ловили. «Кто запер двери?» — кричала женщина. «Это наказание!» — дрожащим голосом прошептала мадам Роуз. Клара прижала Люси к себе. Сердце бешено стучало в груди. Девочка тихо прошептала. «Мама, папа там, ему страшно». Мэтью попытался выбить дверь. Безрезультатно. Деревянные створки не поддавались. А в темноте раздался смех. Маниакальный, дикий. Все обернулись. Это был Генри. Он стоял в проходе, его лицо было залито потом, глаза налиты кровью. «Не открывайте гроб! Он должен быть мертв!» «Генри, что ты сделал?» — крикнул Мэтью, бросаясь к нему. Он вцепился в воротник Генри и прорычал: «Ты убил его!» Генри затрясся всем телом и рухнул на колени.
Я не хотел. Я просто подмешал кое-что в его напиток, чтобы он был послушнее». Церковь замерла. «Подмешал?» — голос Клары дрожал. «Я хотел, чтобы он продал дом. Я не знал, что у него аллергия. Я не хотел его убивать». «Тогда ты зачем подделал свидетельство о смерти?» — закричал Мэтью. Я испугался. Я думал, он уже мертв. Я оплатил врачу, чтобы все оформили». Генри рыдал. Но в этот момент из гроба вновь раздался тук-тук, такой сильный, что пол под ногами дрогнул. «Он жив!» — закричала Клара. «Он жив!» «Нет, он не может!» — захлебнулся Генри, уползая прочь, как раненное животное. Мадам Роуз прошептала: «Господи, спаси его!» «Открыть гроб!» — твердо сказал Мэтью. Он и Джеймс подошли, схватились за крышку. Генри орал: «Не открывайте его! Пожалуйста! Это невыносимо!» Но было уже поздно. Крышка открылась. И тут раздался крик. «Сэмюэль!» Был жив. Его тело дрожало. Лицо было бледным, губы потрескавшимися. Он с трудом дышал, его веки подернулись, и из горла вырвался сиплый звук. Клара упала на колени. «Сэмюэль, я здесь, мы с тобой!» Люси вцепилась в руку отца. «Папа, я же тебе говорила!» «Быстро!» — закричал Мэтью. «Воды, плед, скорую!» Отец Мануэль склонился рядом, сжав ладонь Сэмюэля. Маргарет убежала за водой. Церковь превратилась в хаос. Кто-то рыдал, кто-то кричал. Клара не отпускала мужа. А в стороне Генри с перекошенным лицом шептал: «Это демон! Это не он!» И тут Мэтью ударил его еще раз, пригвоздив к полу. «Замолчи! Он жив, а ты — монстр!» Генри корчился на полу, но Клара не слышала больше ничего, только слабое дыхание мужа и голос Люси шепча: «Папа, все будет хорошо. Мы дома». Вскоре к церкви подъехали полицейские машины и скорая помощь. Сирены разрывали вечернюю тишину. Из кареты скорой с носилками выбежали санитары. За ними шериф Андерсон с суровым лицом. «Что, черт побери, здесь происходит?» — рявкнул он, влетая внутрь. Клара повернулась к нему. «Генри пытался убить моего мужа. Он подделал документы и похоронил его заживо». Толпа загудела. Взгляд шерифа впился в Генри. «Арестуйте его! Немедленно!» Два офицера подбежали и надели наручники на Генри. Тот вырывался, бормоча бессвязное оправдание. «Я не виновен! Это не моя вина!» «Ты заплатишь за все!» – прошипел Мэтью, сжав кулаки. Тем временем Сэмуэля осторожно подняли с гроба и перенесли на носилки. Клара держала его руку, а Люси не отпускала пальцев отца даже на секунду. «Держись, любимый!» — шептала она сквозь слезы. «Ты с нами, мы спасли тебя!» «Папа!» — тихо всхлипывала Люси. «Я скучала, очень!» Сэмуэль был слаб, но в его глазах появился свет. Он вымученно улыбнулся. «Мы можем пойти домой», — прошептал он хрипло. «Да, папа, мы обязательно пойдем. Вместе». 3 дня спустя. Больница Святого Стивена. Раннее утро. Мягкий свет падал на лицо Сэмуэля. Он уже выглядел немного лучше. Его щеки налились цветом, дыхание стало ровнее. Клара и Люси сидели рядом. Девочка положила голову на руку отца, ее ладошки касались его лица. «Ты вернулся, папа!» Сэмуэль слабо улыбнулся. «Простите меня. Я слышал вас, всех, и тебя, моя малышка». «Что ты слышал?» – прошептала Клара. «Все», – выдохнул он. «Когда я лежал в гробу, я не мог двигаться, не мог говорить, но я слышал, как Генри лгал, слышал, как ты боролась, как Люси звала меня».
Клара зарыдала, прижимаясь к нему. Люси обняла отца, ее голос был светлым. «Я знала, что ты не ушел. Я чувствовала». Слезы катились по щекам Сэмуэля. Он с трудом поднял руку и обнял обеих. «Спасибо, мой ангел, спасибо, что не сдались». За дверью палаты Мэтью ждал вместе с отцом Мануэлем. Когда Клара вышла, Мэтью сообщил: «Генри под арестом. Суд состоится на следующей неделе. Он не отвертится». Отец Мануэль добавил: «Но самое главное, он жив. Это настоящее чудо». Клара кивнула. Ее лицо оставалось усталым, но в глазах светилась благодарность. «Да, и теперь мы не боимся. Мы снова вместе». Неделя спустя. Зал суда был переполнен. Жители деревни собрались, чтобы услышать, как вершится правосудие. Генри ввели под конвоем. Он выглядел сломленным, лицо осунулось, глаза бегали. Прокурор читал обвинение громко и отчетливо. Попытка убийства. Фальсификация свидетельства о смерти. Намеренное захоронение живого человека. Генри трясся. И вдруг: «Подождите!» – раздался голос. Все обернулись. В дверях зала стоял Сэмюэль, опираясь на трость. Его лицо было серьезным, но решительным. «Я хочу кое-что сказать», – произнес он твердо. Судья кивнул. Сэмюэль шагнул вперед. «Я не ненавижу тебя, Генри, но я презираю твои поступки. Ты предал нашу семью, и ты должен ответить за это». Генри опустил глаза. Его тело дрожало. Судья поднял молоток. «Подсудимый Генри Хименес. Приговор – 5 лет тюремного заключения». Раздались аплодисменты, но Клара лишь прикрыла глаза и тихо вздохнула. Для нее это не было победой. Это было освобождением. А как вы считаете, получил ли Генри по заслугам? Напишите свое мнение и не забудьте подписаться, чтобы не пропустить, как завершится эта история. Впереди финальные главы. Прошел месяц. Дом семьи вновь наполнился светом и жизнью. Солнечные лучи пробивались сквозь занавески, заливая комнату мягким золотистым сиянием. Сэмюэль стоял на веранде, глядя вдаль. Он глубоко дышал, как будто заново учился чувствовать свежий воздух. Клара вышла к нему и обняла сзади, прижав голову к его плечу. «Ты действительно дома», – прошептала она. Он кивнул. «Спасибо вам обеим. За все. За то, что не сдались. За то, что поверили». Из дома выбежала Люси и с разбегу обняла их обоих. «Мы семья, никто нас не разлучит». Клара улыбнулась и поцеловала дочь в лоб. «Правильно, моя любовь. Мы всегда будем вместе». Пока семья наслаждалась покоем, в деревне шептались об их истории. Кто-то говорил о чуде, кто-то о каре. Но все сходились в одном. Клара и Люси совершили невозможное. Они вытащили Сэмюэля с того света. Мадам Роуз теперь каждый день зажигала свечу в церкви, в благодарность за то, что правда восторжествовала. Отец Мануэль посвятил воскресную проповедь теме любви и интуиции. Во некоторые времена лишь сердце подсказывает правильный путь. И мы должны слушать его, даже когда разум отказывается верить. Мэтью навещал семью каждый вечер, помогал по хозяйству. Он стал для Клары не просто другом семьи, а настоящим братом по духу. «Сэм», — сказал он однажды вечером, — «если бы не Люси, все могло быть иначе». Сэмюэль кивнул. Его глаза увлажнились. Я слышал ее, даже когда не мог двигаться. Ее голос. Он держал меня на этом свете. В одну из ночей Сэмюэлю приснился странный сон. Он снова был в гробу. Темнота, безмолвие. И только голос дочери пробивался сквозь толщу дерева. «Папа, я иду за тобой». Он проснулся в холодном поту, дрожа. Клара сразу же села рядом. «Все хорошо, ты дома, ты жив». Он обнял ее, сжав так крепко, словно боялся снова потерять. «Я боюсь снова заснуть. Тогда не спи, будь с нами, люби нас, и все пройдет». На рассвете следующего дня семья собралась в саду. Маленький стол, чашки с чаем, плед на плечах. Люси щебетала, как раньше. Ее смех снова наполнял пространство. «Папа, а ты правда все слышал? Прямо в гробу?» – спросила она. Он кивнул. «Да, я слышал тебя. Слышал, как ты говорила, что мне страшно, и ты пришла. Я не боюсь темноты, если ты рядом».
улыбнулась девочка. «А я не боюсь жить, если вы рядом», — ответил он. Они сидели в тишине, наслаждаясь каждой минутой. Даже простые моменты стали драгоценными. Клара посмотрела на мужа и дочь и подумала: если бы я тогда послушала взрослых, если бы не пошла за своим сердцем. Но она пошла. Она послушала голос дочери и спасла свою семью. В следующей части разговор с Генри в тюрьме. Что он скажет, глядя в глаза тем, кого предал. Подписывайтесь, чтобы не пропустить развязку. Через 2 месяца. Письмо пришло неожиданно. Оно было коротким, написанным неровным, дрожащим почерком. «Клара, пожалуйста, приди. Мне нужно поговорить. Я больше не могу спать. Я вижу его каждую ночь. Генри». Клара долго держала письмо в руках, перечитывала снова и снова. «Он просит встречи», — произнесла она вечером, положив письмо на стол. Сэмюэл молча кивнул. «Решать тебе. Но если пойдешь, ты не одна». Следующим утром Клара вошла в тюремную комнату для свиданий. По ту сторону стекла, осунувшийся, будто постаревший на 20 лет Генри. Его взгляд был выцветшим, руки дрожали. Он сжал трубку телефона и медленно поднес ее к уху. «Спасибо, что пришла. Говори». Ее голос был ровным, но ледяным. «Мне снятся кошмары каждый день. Он стучит в темноте, кричит. Я слышу его голос, твой, Люси. Я думал, это пройдет, но...» Генри судорожно вздохнул. «Я не могу избавиться от вины». Клара смотрела на него, не моргая. «Ты хотел отобрать наш дом. Ты хотел запугать его. Ты почти убил моего мужа». «Я знаю», — он почти шептал. «Я не прошу прощения, просто...» «Хотел, чтобы ты знала. Я вижу лицо Сэмюэля каждую ночь. Иногда мне кажется, он стоит прямо за мной. Может быть, он действительно стоит, потому что ты похоронил его живым, и он выжил, а ты сломался». Генри прикрыл лицо руками. «Скажи, Люси, что я...» «Нет», — перебила она. «Ты скажешь это сам, через 10 лет, если выйдешь отсюда». Клара положила трубку и встала. «Надеюсь, ты каждую ночь будешь слышать этот стук, потому что это не наказание. Это память». Выйдя из тюрьмы, она долго стояла на улице, глядя на серые стены. Ветер трепал волосы. Впервые с того дня, как все началось, она почувствовала — эта голова закрыта. Тем же вечером Люси рисовала у окна. На листке их семья. Мама, папа и она. «А это кто?» — спросил Сэмюэль, увидев фигуру за деревом. «Это просто тень», — ответила девочка. «Я ее не боюсь. Я с вами». Сэмюэль поцеловал дочь в макушку и сжал ее руку. «И мы с тобой навсегда». Клара присоединилась к ним. В окно лился закатный свет, обволакивая комнату в теплое золотое сияние. Было ощущение настоящего дома. Позже, когда Люси уснула, Клара и Сэмюэль сидели на веранде, как раньше. «Думаешь, он искренне раскаивается?» — спросил он. «Он сломлен, но это не раскаяние, это страх. Он боится самого себя. А я больше не боюсь его». Они долго молчали, затем Сэмюэль произнес: «Главное, мы живы, мы вместе, мы выстояли. Благодаря тебе, благодаря Люси и благодаря тому, что я не позволила похоронить сомнения вместе с тобой». Они обнялись под ночным небом, над ними мерцали звезды, и ни один из них больше не слышал стука. Финал этой истории в последней, 7-й части. Что стало с семьей через год? Как изменилась их жизнь? И чему эта история научила всю деревню? Подпишитесь и напишите, какой момент тронул вас сильнее всего. Финал скоро. Дом семьи Эйри стоял как маяк спокойствия на холме, окруженный зеленью, наполненный голосами и смехом. Все, что случилось, теперь казалось сном, страшным и далеким, но не забытым. В этот день Клара вышла на задний двор, где Сэмюэль, уже полностью восстановившийся, вырезал фигурки из дерева для Люси. Девочка прыгала рядом, примеряя на куклу новое платье. «Папа, она теперь будет жить в волшебном замке!» — закричала Люси. «Только если ее мама согласится», — подмигнул Сэмюэль, глядя на Клару. Клара улыбнулась. Ее сердце больше не сжималось от страха. Оно жило вместе с ними. В деревне многое изменилось.
Люди стали внимательнее друг к другу. После истории с Генри многие начали по-настоящему ценить своих близких. Церковь Святого Михаила вновь наполнилась светом, ее стены больше не хранили гнетущую тень. Мадам Роуз теперь говорила: «Люси спасла не только отца. Она напомнила нам, что нужно слушать даже самый тихий голос, особенно голос ребенка». Каждое воскресенье семья Эйри приходила на службу. Сэмуэль благодарил за жизнь, Клара за силу, а Люси просто держала родителей за руки, веря, что с ними всегда будет в безопасности. Однажды вечером, когда все было особенно тихо, Сэмуэль достал коробку. Внутри его старые записи, дневники и письма, написанные во время службы, до трагедии. Он отдал их Кларе. «Я думал, эти страницы о работе, но теперь понимаю. Все, что по-настоящему важно, начинается здесь». Он указал на сердце. «Ты научила меня не сдаваться, а Люси верить, даже когда все кажется безнадежным». Клара обняла его. «Ты научил нас жить». Они долго сидели вместе в саду. Над ними медленно кружили светлячки, а над горизонтом всходила полная луна. На следующий день пришло письмо от прокурора. Генри не подал апелляцию, он останется в тюрьме до конца срока. Клара не испытывала ни злости, ни радости, только облегчение. Когда солнце начало садиться, они остановились на вершине холма. Тишина, покой, вечерний свет. Клара повернулась к мужу. «Ты жив, потому что твоя дочь тебя слышала. А я выжил, потому что ты не испугалась правды». Они стояли втроем, обнявшись, и смотрели, как день уходит за горизонт. Их история была о многом. О любви, о предательстве, о вере. Но больше всего она была о том, что даже в самых страшных обстоятельствах семья может быть светом, который выведет из любой тьмы. Если тебе зашло, смотри весь плейлист полностью. Или вот это видео, которое YouTube сейчас тебе рекомендует. А еще подпишись и напиши в комментариях, что у тебя на душе. Может, именно твоя история станет основой для следующего ролика. Спасибо, что были с нами. Мы возвращаем веру в добро через истории, в которых правда все-таки побеждает.